Всем привет, с вами Twitch. И да, дорогие друзья, совсем недавно у меня обновился скин-ник. Вот Twitch Heroes YouTube в первом столбике. Это мое текучее название. Текучее. Да, чтобы вы не забыли, я оставлю это название на ролике. Когда оставлю, короче, вы там поймете. Все будет, короче, и в описании все будет, и так далее. Так, у нас есть спиды с вами. Давайте выпьем их. И будем строиться к игрокам. Так, у нас есть топор. Нарубим деревом. Так, сразу уберем сундучок вот так вот. Так, что же у нас есть? Что мы имеем вообще? Так, давайте простроимся. Так, парень. У него есть золотое зачарованное яблоко, но это нам не помешает, мне кажется, его убить. Куда ты пошел? Я все равно до тебя дотянусь, парень. Так, идем на перехват. Где он? Я не вижу. Давайте. Мы его убьем. Отлично, мы его выкинули, дорогие друзья. Пьем рентгенку. Отлично, еще яблоко едим. Отлично. Хорошо. Так, там парень застрял, походу, да? Куда пошел? Сиди там. Да, он уже, наверное, не сможет выбраться. Так, там пацан убил другого, а мы попытаемся... Да, мы его убили. Отлично, давайте простроимся. Все, мы на центре. Отлично, что-то кто не успел залутать, сейчас мы найдем. Так, вот это, наверное. Так, стрелы. Тут что? Спиды. Так. Есть шлем. Блин. Спиды нашли. Спиды хотел на голову одеть. Лол. Иди сюда. Так, давайте его... Нифига себе, пацан меня киркой. Отлично, мы его убили. Так, давайте съедим золотое зачарованное яблоко. Все, мы рентгенимся. Так, и у нас осталось еще два игрока. Вот которого я уже вижу. Так, пацан, получай. Отлично. Я убил его? Да. Был уничтожен другой, ну а я убил этого. Ну, я надеюсь, тебе понравилось это видео, дорогой друг. Если это так, то почему-нибудь поставите лайк, подписаться на мой канал. У нас с вами был я, Twitch. Всем удачи и всем пока.